Сейчас покажу. Вчера ураган был. Вот так вот. Кусок пленки вырвало. В феврале плюс 20, зато 20 марта, блин, минус. Снега нападало. Вот. Хорошо, благо салат уже убрали практически. Тут осталось на корм скоту. Вот так весело у нас. Кубань. Зима плюс 20, весна минус 20. Я боюсь лето ждать. Ну, тут уже в принципе убрано. Две полоски. Салат. Одна осталась. Самая такая. Ну, не померз, сегодня мороз был. Не померз. Сейчас пойдем в теплицу, где клубника. Это вот я, кстати, ураган вчера был, ветер. Балки понаставил. Как змея ползла стена. Виноград еще вот. У меня виноград тут между столбов. Не видно что. Вот. Еще. Вроде не померз. Одной балки, видите, понаставил. Не, есть, конечно, виноград, который уже побольше. Тут. Они померзли. Ну, вроде отошли, вот тут. Вот, видно. Салат это. Я был пофиг, у меня зимой было минус 27 на улице, в теплице. Он не отапливается, балаган. Где-то минус 17, он замерз. С утра солнце подогрело. К обеду оттаял и дальше расти начал. Есть, конечно, плохие гнилые, но не так страшно. Вот на улице. Пожалуйста, 20 марта ядрить копать. Ядрить копать, это не матч. Вот другая тепличка. Там мотоблок. Не успел убрать. Пахал. Ветер резко и не до него как раз. Заходим в теплицу. Ну, тут кроме одной дырки, там в конце, как бы больше в принципе ничего нет. Она несущественная, как бы. Сейчас главное, это вот накрывал, это мороз, ну, морозы, это как бы это говорили, чтобы цветоносы, уже цветоносы там. Она жалко вот. Ну тут вроде не накрыто было. Сейчас идем до ремонтантное. Сейчас до одноразовой дойдем. Это тут остался кусок, уже на салат посадила для себя. Тут сейчас клубнику вот уберу весной, огурец посажу, а потом чисто осенью опять под клубнику. Клубнику хочу выращивать. Посмотрим. Так, одноразовый. Опа. Ну тут цветонос померз, черненький. Цветонос померз, цветонос померз. Как бы она еще не вся вылезла. Ну, как бы неприятности есть. И много причем. Вот. Все. Посмотрим, что будет дальше. Это вот ты тоже порвало. Вчера что-то тыкал, пыкал, блин, пытался заткнуть. Вот там. Тоже пленки не было. Сегодня заехал, купил. Все как бы не смертельно, все неприятно. А ну посмотрим. Тряпка вообще дала свой результат. Ну как бы вроде бы пока не знаю, как бы еще неизвестно. Ну, я думаю, по-любому там 1 градус даст, а она как раз, наверное, 1 и было, потому что они как бы не сильно замерзшие, подмороженные. Сейчас солнышко выглянет здесь. Плюс 20 будет его купалки. Даже вон, которые листочками не открыты, цветоносы, ой, этими
цветочками, лепестками. Они, кстати, не подмерзли. А которые вот открыты, они как бы... Да много, что там говорить, он сплошняком идет, считай. И вот видите, в одном кусту вот это цветком закрыто было. А это вот открыто, и оно сразу вот померзшее, как бы черненькое пятнышко. Не смертельно, конечно. Как бы урожая, даже ну вот, смотрите, вот здесь померзло, а здесь нет. Значит, максимум 0,1, ну, пакостная температура. Так, посмотрим. Сегодня, говорят, еще сильнее будет мороз ночью. Мы сейчас там дырку заделаем. То... Нет, много. Много, и даже ремонтатная. Вот. Дырку тут заделаем. И там салат был, тряпку тут черную возьмем. И как бы, понимаете, да, накроем всю клубнику. Ну, что, рисковать нам эти полчаса делов. Ну, хоть чуть-чуть спасем, да? Тут меньше, в принципе, элементарно померзло, но это и есть. Ну, ладно. Буду смотреть, что дальше будет. Спасибо. Подписываемся. Буду, как говорится, показывать, что делаю. Может, что неправильно, кто подскажет, буду рад, только я не профессионал, как выпендриваться не буду, я занимаюсь 3 года только. Клубника, огурец. Ну, огурец я не знаю, сегодня, может, выкину, как я сеял. Там, правда, уже надо снять, он подрос, у меня в другой тепличке стоит, надо отапливать. Там температура нормальная, ну тоже, видите, все был там, она в поликарбонат перепала, ее не знаю. Если честно, мне больше пленка нравится, чем поликарбонат. Ну, такая вот теплица. Где-то 75 метров длина, она получается одной дуги. И 5 метров пролет. Ну, вот тут тепличка на 10 на 75 получается. 7,5 соток. А там на 12 соток. А еще есть на 7 соток. Ну, планирую строить. Ладно. Вот видите. Да, бывает. Ну, бывает как. Сегодня плюс 20, а завтра минус 20. Ладно, все.